Встречал в инете, что свистит котел, свистит, гудит. У меня была такая же проблема. Это в первой части я как бы ее описывал. Котел свистел, когда начинал греть горячую воду. Сейчас, как видите, свиста никакого нет. То есть свистел насос котла. То есть из-за того, что была или слишком горячая вода, или слишком большой там напор, неизвестно. То есть все, что я сделал, посмотрев в инете, я пришел к выводу, что надо уменьшать мощность котла и подачу температур по подающей линии. На самом деле, как бы котел по подающей линии, на нее мало реагирует. То есть практика показала, что выставив 70 градусов, все равно котел может и 75, и 80 градусов по ней давать. То есть как бы подающая линия роль не играет, но я на самом деле не стал потом этот параметр менять. То есть мы меняем только параметр мощность котла на ГВС. Если у кого свистит насос на отопление, то скорее всего надо повышать, понижать мощность котла на отоплении. То есть это делается в сервисном меню во втором. То есть сейчас мы туда заходим. Вот здесь у нас мощность котла, я его не трогаю. Вот здесь у нас мощность, мы видим, я ее понижаю до 130. Даже можно до 140 ее понизить. Вот я ее понижаю, сохраняю. Сохранено. И температура подающей линии 70, но он на нее как бы не реагирует. То есть вот все параметры сохранены. Выходим. Ну, на этом как бы все.